Глава 9. Взятие арсенала. Боханский поп оказался мужик не промах, когда среди прочих в селе разглядел Болтахинова Павла. Был парень умом пытлив, речью боек и складен. Мысль пастыря шла далеко. Крещеный бурят Павел станет священником, и тогда с его помощью православный миссионер обратит в свою веру всех близ живущих бурят. Вначале все шло по задуманному. В 15 году 15-летний Павел с золотой медалью окончил духовное училище и поступил в семинарию. Но дальше дьявол попутал. Не иначе, как за грехи наказал Господь. Не все оказалось ему подвластно. Так неподвластным попу оказалось изъять и предать забвению богопротивные сочинения всяких там чернышевских, писаревых и прочих смутьянов, которым, как мухи на патоку, роями летят вот такие умом дотошные, но не окрепшие в вере Господней отроки, как и Павел. За принадлежность к тайным кружкам молодежи его исключают, в тюрьму сажают, выпускают и сажают вновь. Как помочь беде? Рушились все расчеты священнослужителей из Бохана. Парень тянулся к ссыльным, к рабочему люду. Как его оградить? В Иркутске в ту пору ссыльных числилось более 4. В черемховских угольных копьях 10 000 рабочих. Во власти ли попу устранить сие? Учились у противника русскому языку, немецкому, английскому, латыни учили. И вот научили. Вместо Божьего слова он сеет крамолу, совращает умы. Из Верхленского уезда в Балаганский уезд тянется его тропа. От села к селу, от улуса к улусу. То в Ихирит-Булагате он, то в Осе, то в Унге, в Баиндае, в Аларе и в родном Бохане. Везде его след, не иначе, как спит только в седле. И везде вместо «Отче наш» сатанинская заповедь «Мир хижинам, война дворцам». Удивляться ли после такого, что с установлением власти большевиков вчерашний семинарист стал у них в числе вожаков? Удивляться ли, что и после падения этой власти бес, вселившийся в богоотступника, не вышел из него? Свихнувшийся юнец якшается уже с самим дьяволом, с бородатым грузином, нападает вместе с ним на Александровский Централ, на эту неприступную цитадель, скрывается вместе с ним в Усолье-Сибирском, волком рыскает по земле. А парню всего и годов-то 19 с хвостиком. Может, еще остепениться? Да уж нет, как видно. Пропал человек для Божьей веры. Жизнь пошла ярая, кровь и пламя по земле. Это ли не светопреставление? Когда же молиться Богу? Когда смириться с волей Всевышнего? Как не сейчас? А между тем бес неукротимый сидел в своем шалаше смирнее смирной овечки. Со всей округи в лес к нему шла бедняцкая голь, и в одиночку, и парами-тройками, и десятками, одетые во что попало, вооруженные вилами, серпами, ножами, косами, пиками, топорами. Берданок только 3, одна со сломанным затвором. Записка о присылке оружия, отправленная деду Каландришвили в деревню Алиандаре, Павел знал это, была в прямом значении этих слов на деревню дедушки. В такой суровой борьбе оружие добывают в борьбе. Болтахинов жалел, что послал эту записку, хотя трезво рассудить, что оставалось делать ему. Он и сейчас этого не знал, хотя люди, пришедшие недавно из его родного Бохана, доложили, что туда прибыл большой обоз с оружием и снаряжением. Арсенал для подхода регулярных войск заперт в амбаре и неусыпно охраняется вооруженной до зубов колчаковской милицией. Как не рвалось сердце ринуться и отбить, Болтахинов смирял себя. Послать безоружных людей под пулеметный шквал было бы верхом безрассудства. Как ни гадай, как ни мудри, заколдованный круг не размыкался. Чтобы добыть оружие, потребно было оружие. Вбежал с берданкой в руке старик вестовой. «Ербанов какой-то!» — прохрипел он. «На бочке». «Ербанов на бочке?» Объяснений не стал дожидаться.
У таких воителей путных объяснений не скоро добьешься. Болтахинов вышел из шалаша. Из чащобы на поляну въехала водовозная бочка. Русский старик, борода лопатой, в ситцевой пропотевшей косоворотке сидел на облучке перед бочкой. «Пру!» — потянул он вожжи при виде парнишки, бегущего к нему из шалаша, и, судя по всему, уже знакомого ему вестового. «Гербанов?» — обернулся к вестовому Болтахинов. Тот независимо пожал плечами. «Мое дело сказать, что велено». «Дядя, кого привез? Или ты сам, Ербанов?» Старик-возница большим пальцем левой руки молча указал на бочку позади себя. Павел живо поднялся, поднял крышку бочки. Она оказалась доверху полна водой. «Ты, дядя, не шути!» Старику пускаться в объяснение не пришлось. Под облучком в бочке открылось полднища. Старик-возница посторонился, и из бочки, как из-под воды, вылез в самом делишний, притом сухой, Михей Ербанов. «Черт бы побрал эту бочку!» «Здравствуй, Павел!» «Выдумать такую адскую каталажку! Едва не задохся!» «Сидим рядом, едем, беседуем. Вдруг топот сзади, конники. Пришлось лезть в эту дыру». Болтахинов с интересом заглянул в днище бочки. Сухой, никакой воды. Ербанов прикрыл дверцу, облучек придвинул. Все шито-крыто. «Много знать, слишком рано на бороду наступать будешь. Пойдем, рассказывай». Но, уходя, все-таки обернулся на возницу. «Дядя Федор, что за конники были?» «Табун гнали». «Зачем же ты меня в каталажке своей держал?» «Надо было, вот и держал. Табунщики ходят без ружей, а беляки по одежде. Посидеть было тебе не лишнее». «Ну, смотри в другой раз, дядя Федор», — погрозил Ербанов. «Тюремщик ты, не водовоз. Кого на что Бог сподобит», — и усмехнулся в бороду. Вскоре по команде воинства Болтахинова образовало нечто похожее на строй. Человек со стороны непременно спросил бы, что привело их сюда с их косыми топорами, одетых кто во что гораст. Толпа. «Здравствуйте, товарищи!» «Мынде!» «Как поживаете сами?» «Здорово живешь!» Ербанов засмеялся. «Рад, что собрались здесь. А порядок — дело наживное. Наш вождь Ленин так говорит. Маленький комочек снега начинает катиться с горы, растет, увеличивается, превращается в лавину и сметает все на своем пути. Так и наше коммунистическое движение. Еще 2 года назад коммунистическая партия была единственной в мире. А сейчас мы не комочек, мы не одни. Уже в 10 других странах появились такие партии. Правда о нашей революции распространилась по миру. Под ногами пришельцев-интервентов горит земля. На Черном море подняли бунт французы. Их послали душить нашу революцию, но они повернули штыки против своих хозяев. Солдаты чехословацкого корпуса все чаще переходят на нашу сторону. Недавно младшие офицеры японской армии вместе с солдатами отказались поднять оружие против Советов. Наша революция кладет конец национальной розни. У трудового народа всех стран только один общий враг – их угнетатели. За свободу бурят в Забайкалье сражается украинец и русский, поляк и латыш, еврей и литовец. И так везде. Мир всколыхнулся. Рухнули устои Германской империи, опрокинут трон австро-венгерской монархии. В Финляндии, в Баварии, в Словакии вооруженные восстания переросли в социалистическую революцию. Повсюду трудовой народ берет власть. Так унывать ли нам, товарищи? Цели и надежда не штаны, не хлеба краюха. Будем одеты и сыты, будем счастливы. Не терять лишь цель из виду и верить в победу. Что знали эти люди о других народах и странах? Да и на что им знать было это сейчас? Но чувство сопричастности каждого к великому социальному движению мира поднимало каждого, озаряло душу и сознание.
Похоже было на то, как если бы после долгой хмари проглянуло солнце, и все вокруг озарилось. «Спасибо, Михей Николаевич. Разойдись», — скомандовал Балтахинов. Люди не разошлись. Все окружили Ербанова. Вопросы, споры, смех, перебранка. Табун пришел не вовремя, когда беседа стала душевной, когда уже забылась опасность, ведь мирные люди беспечны, покуда война не переделает их на свой манер. Топот множества копыт, приглушенный травой и лесной почвой, послышался не там, где тропа, а со стороны болота, как бы с тыла. «В ружье!» Люди в панике кинулись искать каждый свою косу, свой серп, топор. С неприкрытой стороны эту свалку можно было в минуту одну скосить из пулемета. Но послышался радостный крик мальчишки. «Так вот они, что я говорил!» И Минакоев-младший, хоть он и хвастал, а сбился с тропы, но вины за собой признавать не хотел. Мирные лошади из леса вышли на поляну. Полукольцом ее окружив, принялись щипать траву. «Батанова!» — в один голос удивились Ербанов и Балтахинов. «Не один я. Здравствуйте, Мынды. Дядя Федор, этот табун?» «А сказал беляки». «Погодь, увидишь еще». Лес, неспособный с западной стороны удивить ничем, кроме болота в полуверсте, продолжал удивлять выходящими из него людьми. Женщина. Да не кто-нибудь. «Здравствуйте, Кристина Леонтьевна!» Балтахинов помог ей спешиться. «Вот не ждал». «Записка тебе. Здравствуй, Павел». «Рад встретиться», — продолжал разговор с Ербановым Батанова. «Передайте губкому, работа идет успешно. Подарок привез. 12 винтовок, патронов 6 обоим на каждую. Ликвидирован Лютый, каратель. Из 12 его солдат 3 ушли. Не стал преследовать. Потом еще 2 ушли. Остались 7. Эти уж наши. Делом доказали. Не перешел ли на нашу сторону кто-либо из богачей? Сужу по табуну. Нет, Михей Николаевич, никто на это не уговорит Танхабаяна, ни сына его Барсо. Оба заклятые враги. Пришлось взять табун. Взять? Не понимаю. По закону, поспешил заверить Батанова, от имени губернского кредитсоюза по праву. Достал мандат из кармана, прочел по сладам. Реквизирование. Голыми руками тебя не возьмешь. Что же, бумагу сам тебе давал, делим грех пополам. А это кто такая? И сам себе ответил. Такая красавица только одна в целом свете, Кристина Леонтьевна. Здравствуйте. Ну, праздник. И вправду был праздник. Табун в 100 с лишним коней. Без сбруи и сёдел — это не беда. 12 винтовок в придачу к 3 берданкам, считая Наливайкину, и 4 пистолета, включая серебряный бельгийский браунинг Кристины. Не было ни гроша, да вдруг алтын. Но Балтахинов не мог скрыть огорчения. Каландришвили в ответной записке напомнил Павлу о младенческой соске. Пора бы тебе от нее отвыкнуть, добывать оружие, а не выпрашивать. Лучше бы дед воздержался. Павел и сам понимал это, когда писал. Помрачнела и Батанова. Фальшивые бумаги права даны были ему только для маскировки. Он же использовал их впрямую. Свел счеты с личным врагом. «Разделим грех пополам», — сказал Ербанов. Все-то он улыбается, шутит, но грех свой делить пополам Батанова не хотел бы ни с кем. Совершил грех, только твой это грех, больше ничей. В шалаше собрался военный совет. Отмечен был случай редкий. Коней в избытке, людей же, сёдел, сбруи, оружия, телег, продовольствия и боеприпасов, острая недостача. «Разберемся», — ввел в спокойствие беседу Ербанов. «В Бохане сколько их там, охраны?» «Докладывают не больше 25-30 человек», — сообщил Балтахинов. «Людей у нас больше, оружия, правда, меньше, стволов на 10.
Но у них 2 пулемета. Вестовой у входа в шалаш поманил командира к себе. Болтахинов вышел. Все умолкли, обдумывая положение отряда и слушая, как на поляне мирно хрумтят травою сытые кони. Беспечно, как на летнем отгоне, переговариваются между собой партизаны, вчерашние чабаны и табунщики. Военная жизнь никак не шла им в сознание. Мирные люди, они в подходящий момент тотчас становились мирными. Докладывает разведчик из Бохана. Вернулся, наконец, Болтахинов. В село пригнали женщин. Про этих женщин мы уже слышали. Белые собрали их со всех улусов и сделали из них кого прачками, кого стрепухами, а кого... Если их пригнали в село, значит, завтра-послезавтра явится весь батальон. Ждать больше нельзя. Арсенал надо брать завтра утром, иначе упустим. Иглой в сердце кольнуло Ботанову. Пригнали женщин. Не там ли среди них его алтаргана? «Подход к селу?» — спросил он. «Дорога и 4 тропы. Пулеметы? Один на чердаке в доме попа, другой на руках. Конвой женщин?» Разведчик не доложил точно, но 4-6, не больше. В сильном волнении, работая желваками скул, Ботанова поднялся, насколько позволял низкий шалаш. «Товарищи, прошу освобождения женщин поручить мне». Солнце в Бохане восходит за церковью. Заслоняя собой светило, храм накрывает тенью сначала дом попа Матвея и церковно-приходскую школу. Затем, кособочась и укорачиваясь, эта тень скользит по крыше сельской управы, по пыльной площади Пятачку с крупным камнем-голышом посредине и к полудню иссякает, как бы сворачивается и уходит под церковь. По-сибирски широкая и единственная улица села окнами обращена на дорогу. Тракт входит в село и выходит из него прямиком, без изгибов. За окнами на задах амбары, бани, юрты, шестистенки, поленницы дров, огороды и речка. За речкой синеет лес. Начало нового дня, как всюду, возвещают здесь петухи. Затем, как всюду, следует коровий мык, блеяние овец и коз, рожок пастуха, хлопанье его кнута. Село, как видно, еще не разграблено, или разграблено не вконец. У въезда на тракте патруль остановил всадников, 7 с винтовками и 1 безоружного. «Ботанова, инспектор губернского кредитсоюза. Вот документ. А это мой конвой, солдаты карательного отряда капитана Лютова». Патрульный повертел бумажку в руке, прочел, не прочел ли, но вернул с выражением озабоченности. «И чего же вам тут?» Бумаге ясно написано «Покупка и реквизирование скота для нужд армии его высокопревосходительства, верховного правителя». Вооруженные всадники по шагу, по полшага стали окружать пешего патруля. «Здесь, в Бохане, сегодня назначен торг. Я буду покупать коней. Об этом послано письмо начальнику вашего гарнизона. Сейчас проверим». И вдруг увидел себя окруженным. «Но-но, я тревогу дам». Ботанова жестом распорядился пропустить. За березовой дороги патрульный стал вертеть ручку полевого телефона. «Эй, управа, начальника. Грачев с восточного поста. Спит? Разбудить». «Ах, уей спит. Что же делать-то?» «Тут у меня. В западный пост ватника там шнур. Западный. Синица ты?» «Какие буряты? С конями?» «У меня тоже бурят, начальник. Торг назначен, говорит. Коней покупает, говорит, для Верховного. Фомке нашему письмо отослано, говорит, знает Фомка. Дрыхнет, ага, уезд же. Бумага с печатью, так что ты, бурят, с конями ихними пусти. Поглядим, как торгуют. Усё, даю отбой. Проезжайте».
Ботанова держал себя в узде. Не рвануться сейчас, не пуститься бы вскачь туда. Там ли Алтаргана? Кто ему сказал про это? Сам себе он так сказал и верил, что там. Спокойным, как на параде, шагом победителей, церемониально вошли всадники в село. По пути Ботанова косил глазом на обочину дороги. Шнур телефонный. Где он здесь протянут? Вот он, с веточки на веточку по кустам. Оглянулся. Виден ли патрульный? Не виден. Свернул на обочину и разорвал шнур. Так будет вернее. Церковь справа. Дом священника слева. Заплот у дома в 2 человеческих роста. Сплошной, ни щелочки. Школа. Вокруг не заплот, а забор низкий, ветхий притом. С коня хорошо видно. Печь во дворе. Женщина-стрепуха в старческом платке. Не разобрать, старуха ли, молодая ли. Мешает черпаком в большом котле. «Кто есть? Подойдите». Женщина глянула, застыла в испуге, кинулась было к забору, но опомнилась и быстро пошла в дом. «Эй, кто там?» Вышел квелый с похмелья солдат с винтовкой. При виде бодрых всадников такой же амуниции, как и он, солдат на всякий случай сделал стойку смирно. «Карательный отряд капитана Лютова», — подвел своего коня к забору кудлатый. «Что тут у вас?» «Бабы», — доложил солдат. «Женщины». «Сколько?» 27 штук. «Все на месте?» «Не все. 4 нет». «Где?» «Кто ж их знает? Нам неведомо. Начальство знает». «Рожу не криви, отвечай по делу. Какая у них работа?» «Всякая. Стряпать. Нынче белье полоскать на речке». «Так что же ты, образина пьяная, сидишь, не работаешь? И бабы твои дрыхнут. Всех на речку, всех, бездельники. Отожрались на казенных харчах». Минуту спустя, стремглав, как на пожар, женщины с плетеными корзинами мокрой амуниции, белья, вышли со двора церковно-приходской школы. Старуха с черпаком нарочито прилежно принялась было за стряпню, но усердный солдат и ее вытолкал следом. Ботанова внимательно глядел каждую. Женщины были измождены непосильной работой, обносились, постарели, но Алтаргану свою он бы узнал издалека. Проходя мимо, стрепуха, как давеча, остановилась. Стала развязывать свой старушечий платок, но конвойный толкнул ее в спину. На ходу еще раз она обернулась и еще обернулась. И еще, пока вся процессия в сопровождении конвойного не скрылась там, куда шла, в стороне речки. Ботанова насторожился. Определенно старуха хотела что-то ему сказать, сообщить нечто важное. Может, догнать их? Нет повода. Да и заподозрит конвойный неразумно. Нужно выждать момент, когда у речки встретят их в засаде партизаны, когда схватят конвойного. Не горячись, Ботанова. Вошли во двор школы. Потом заглянули в классную комнату. Сено на полу, тряпье. Здесь ночуют женщины. Из-за печки в соседней комнате торчал штык. Кудлатый подкрался. За печкой на соломе уже спали 2 конвойных, храпели в запуске. Нежно, чтобы не брякнуть, Кудлатый взял одну винтовку, другую. На цыпочках вышел и прикрыл дверь. «Спите», — шепотом сказал он. «Бай-бай». Остановился у школы еще один всадник, бурят. Ботанова не сразу узнал Балтахинова в драном дегеле. «Теперь вот этот дом», — кивком головы указал он в сторону Поповской хоромины. «Отца Матвея обязательно увезти. Если на чердаке у него пулемет, он сам из него стреляет. Чужих он в дом не пустит, я его знаю. Меня он не должен видеть». Дворовый пес возвестил хозяевам дома о гостях. Вышла отпереть то ли Поповна, то ли попадья, рыхлая баба неопределенных лет. «Чё вам?»
Отца Матвея. В церкви. Кудлатый живо спешился, бросил поводья на коновязь у заплота, и его примеру последовали остальные. «Гераська, живо!» — шепнул Кудлатый одному из своих. «К церкви. Смотри сам, только без шума». «Нету батюшки дома», — распознав непрошенных гостей, попыталась захлопнуть калитку рыхлая баба, то ли попадья, то ли поповна. «Матушка», — обратился к ней Кудлатый, просунув в калитку сапог, — «вот этот человек большой начальник, назначен к вам на постой. Так уж позвольте-ка». Толпа пришельцев ворвалась в дом, как орда. Обошлось, однако, без погрома. Орда так же скоро вывалилась, как и ввалилась. Рыхлой поповне попаде недосуг было приметить, что один из вошедших остался в доме. Павел Болтахинов сидел уже на чердаке и с интересом разглядывал ручной пулемет системы «Шоша» с 2 коробками патронов, стоявшими чуть в сторонке от слухового окна. Между тем посланный по следу попа Гераська из братьев Кудлатова не обнаружил, кого искал. В церкви обе ее двери оказались на запорах. Гераська собрался уже отступиться, когда заглянул в боковой предел, ведущий на колокольню. На витке лестницы, на ступеньке 5-й, 6-й, в полуоборот к нему стоял отец Матвей. То ли он разбирал что-то суетно, то ли прятал что-то в тайнике. «Эге», — сказал себе самому Гераська. Не будь дурак, он прикрыл окованную железом дверь и задвинул щеколду. Поп, оглянувшись на скрип и звяк, осознал себя в заперти, и нехороший озноб пробрал его. «Эй, кто там? Отопри!» — шепотом прикричал он. «Сиди, батя!» — шепотом отозвался Гераська. «Кто б ты ни был, божий человек, а не по-божески, отопри, брат!» «Не шикшни, отопрут, когда надо будет!» «Ты кто там за дверью? Чумазый бес, али крещеный?» «Чумазый я, батя, смотреть жуть, так что ты сиди пока». Стал увещевать попа Гераська. «Перво-наперво не вякай. Будь так хорош. Иначе ни тебе пользы и ни мне. Вякнешь, отопру и отправлю тебя в рай. А будешь смирно сидеть, спасешься. Понял?» Поп Матвей, как видно, понял, потому что довольно долго молчал. «Эй, за дверью!» Тот же шепот опять. «Дам тебе золото 2 червонца. Отопри». Гераська притаился. 3 дам. «Золото прячет, гад», — осенило Гераську. «Что делать?» «Выпустить его никак нельзя. Войти к нему и отобрать все, что он спрятал, поднимет вой. Придушить». Но от такой мысли самого Гераську озноб прошиб. Он вспомнил. Кудлатый их старший теперешний, все и братья тыкал грязный кулак в подбородке. Ежели кто по-лютому лютовать будет, я тому страшнее лютого. Да и сам Гераська, парень-зелень, чутьем знал, что золото — дело не золотое. От золота не спрячешься, его не спрячешь. Остановившись на таком решении, Гераська враз успокоился. Тихо-тихо отошел от запертой двери и скрылся. А на площади перед управой собирался люд, пропущенный синицы на западном посту. На площади Пятачке с 10 хороших коней без сёдел стояли, сбившись в табун мордами друг к дружке. Владельцы их, буряты, стояли поодаль. На крыльце управы стоял Ботанова. Он терпеливо ждал, когда явится начальник гарнизона, который в это время спал у ей. «Алле, гоп!» — выбежал из толпы мальчик. На руках вниз головой он легко дошел до камня в центре пыльной площади. На руках же поднялся на камень, постоял ровно столько, чтобы хорошо показать себя, и ловко через спину прыжком встал на ноги. По толпе прошел ропот удивления. «И Тамаши!» — выкрикнул никому непонятное слово парнишка. От коновязи вышел на площадь гнедой скакун писаной красоты. Вышел он походкой существа, осознающего свою неотразимость. Каждый мускул на крупе его на ногах играл и перекатывался под кожей. Шерсть лоснилась, лебединая шея плавно выгибалась.
Длинная грива шелк богато, мерно колыхалась. Конь шел то царственно прямо, то шутливо и находью, чуть боком, то застывал на миг в позе поклона с поднятой передней ногой и с подогнутым копытом, то принимался кружить на месте, мерно в такт, размахивая хвостом. Конь танцевал. «Дай дзини!» Гнедой сел, подогнув задние ноги и опираясь на передние. «Добла, добла!» Конь вытянул передние ноги, голову зажал между ними и в этой позе замер. «Але, гоп!» Аминакоев-младший с разбегу прыгнул на спину коня, сделал стойку на руках и тем же прыжком через спину спрыгнул ногами в пыль. «Аде!» Конь встал легко, будто подброшенный, закружил на месте, охорашиваясь. «Смотрите, каков я!» И сделал поклон. Батан-ава, уже видавший это, смотрел и удивлялся, будто впервые. Что же до тех, кто не видели, они были ошеломлены. Дядя Федор, прислонясь к своей бочке, как раскрыл рот от удивления, так и стоял с раскрытым ртом, забыв про свою степенность. Михей Ербанов в рваном дегеле хранил на лице выражение сомнения, как бы не веря своим глазам. Гераська, не найдя свою братью в поповом доме и думая, что они здесь, стоял, забыв и попа с его золотом, и саму братью. «Это же черт знает, что такое!» — восхищенным было его лицо. «Этого не может быть!» «О, великая радость искусства! О, власть красоты! Перед тобой утихают бури. Чары твои врачуют раны, объединяют души людей в одну. Магия твоя никем не разгадана. И хорошо, что не разгадана. Не дай бог, если будет разгадана. Пусть тайна твоего могущества останется сокровенной вовеки. А теперь выступит силач Дончинов Прокопий. Как все в искусстве, ревниво оберегал свою славу Аминакоев-младший, и при этом не без коварства. Спросить бы его артиста: «Зачем подставляешь под удар товарища? Разве может сравниться с тобой?» Да и на чем? И как он покажет силу? Прокопий и вправду выглядел бледно. Он пыжился, шевелил плечами, сжимал кулаки, раздувал грудь, демонстрировал свое атлетическое тело. Но после виденного это уже никого не могло удивить. Прокопию подумалось, не встать ли ему на камень, подобно сопернику. Но такое жалкое пигонство тут же представилось ему падением столь низким, что захотелось вывернуть этот камень. Прокопий попробовал. Камень лежал мертво. Тут, лишь угадав его намерение, публика заволновалась, выворотит или нет. После этой нечаянной, ни с того ни с сего пришедшей на ум попытки, Прокопий сам себе отрезал путь к отступлению. Но сколько ни топтался он вокруг камня, как ни пытался двинуть его плечом, камень, лежавший никем не сдвинутый, может быть, со дня основания этого села, врос в землю еще больше, чем в прежние времена. Он был незыблем. Зрители забеспокоились, разделяя заботу парня. «Сынок, тебе опоры нету!» — крикнул из толпы дядя Федор. И вывел свою упряжку с бочкой так, чтобы Прокопий мог упереться ногой в колесо телеги. Не помогла и опора. Телега с бочкой отодвинулась, как игрушечная, и едва Прокопий надавил плечом на камень. Зрители засмеялись. Теперь был посрамлен со своей опорой дядя Федор. Бородач погрозил толпе кулаком, сказал: «Ничего, паря», и вытащил из-под бочки запасную оглоблю. «Вось упирайся, шкворень, я подмогну». С другого боку телеги дядя Федор упер оглоблю в землю и стал удерживать телегу как рычагом. «Ну, жми давай». Прокопий стал жать не сразу, не со всей силы, не с наскока, не столько нажимая, сколько равномерно толкая. «Во-во!» — одобрил дядя Федор. «В раскачку давай, я подмогну. Геть, геть, раз, геть, геть, раз, раз, раз». И вдруг, о радость, камень стронулся. «Давай, давай, еще в раскачку».
покачай, полоскай, побаюкай. Так, милок, вот так, милок. Жми, ядрёна, корень. «Го!» — отозвалась толпа. Прокопий с интересом заглянул в лунку. Где-то последние минуты неизвестно, век или еще того более, покоился этот камень. Оглядел и камень. Был он яйцеподобный, лежал в земле тупым концом, в чем и была причина его устойчивости. Что делать с ним, Прокопий не знал. Вернуть его на прежнее место было бы обидно, но и вот так оставлять нехорошо. Прокопий с натугой поднял камень до пояса, чтобы отнести в сторонку. И вдруг ретивая взыграла в нем. Да что же это он? Грузчик, что ли? Ломовой или бык? Он же артист. Прокопий собрался каждым мускулом, каждой жилой, медленно поднял камень над головой и перебросил его через диво коня, стоявшего рядом. Вот тебе, Минакоев-младший, не будешь столь уж кичиться. Народ приветствовал победителя, один Гераська смотрел на него косо. Этого не может быть. Он снял фуражку, силой швырнул ее озимь в пыль и вышел. «Давай бороться». А народу становилось все больше. Сбежал со всего села ребятня. Приковыляли старики, солдаты гарнизонов, свободные от службы, вытягивали шеи из-за толпы. Зрелище. Им ли хоть раз не потешить душу в жизни своей, где не проблеска от низости всяческой, от пьянства и грабежей, где покой и свет души лишь отдаленное воспоминание. Щуплый Гераська со своим гонором лучше бы утерся и не высовывался. Едва они сошлись, Прокопий опрокинул его броском через бедро, и бравый Гераська лежал поверженный да в пыли. А чуть в стороне тем временем, на задах, за юртой шестистенкой, за стогом свежего сена, за баней и за овином хоронились 6 из 7 охранников инспектора Кредитсоюза. Они наблюдали за бревенчатым амбаром в саженях 40 от них. Вокруг амбара стояло 4 часовых по углам, и один у двери с замком. Здесь же у двери стоял и второй пулемет гарнизона, станковый Максим на колесах. Смех, визг, ропот и рев, доносившиеся из площади перед управой, поначалу не беспокоили часовых. Им думалось, что там идет обычная публичная порка. Зрелище не для услаждения. Первым догадался, что к чему, солдат на левом углу. Ему отсюда было слышней. С молчаливого согласия товарищей он оставил пост и ушел. Он ушел как бы на разведку, но не вернулся. Что за дьявольщина там происходит? Часовые, сойдясь, кинули жребий, отправили счастливчика с наказом вернуться и доложить. Сгинул, однако, и второй. 6 против 3, стоя из-за юрты, делал расчет кудлатый. Все было ладно, да вот пулемет. Надо еще подождать. Вскоре часовые опять сошлись. Судя по их жестам, они доказывали друг другу бессмысленность своего здесь стояния, в то время как там, на площади, происходит нечто такое, чего, может быть, во всю жизнь не увидишь. Однако, будучи единодушны, никто из них, как видно, не допускал мысли оставить амбар совсем без охраны. Еще кинули жребий, еще один ушел. «Теперь пора», — сказал себе кудлатый. «Больше ждать нельзя». И махнул своим. «Караул, на плечо, шагом арш». К амбару подошли строем, печатая шаг. «Караул, стой, направо». «Что здесь? Почему вас двое? Где остальные?» «Измена, сдать оружие». Застигнутые неожиданной вне всякого распорядка смены караула, часовые поначалу слегка струхнули. И только минуту спустя, когда на каждого из них навалились по 3 дюжих, когда рты у обоих были заткнуты, а руки и ноги связаны, только после этого они ужаснулись. Ломом, заранее прихваченным из хозяйства обитателей юрты, кудлатый, не мешкая, свернул замок и распахнул дверь амбара. То, что он увидел, способно было затмить разум.
Для военного человека здесь были сокровища несметные и бесценные. Тут были винтовки новенькие, со смазкой заводской, цинковые ящики с патронами, пулеметы в ряд, нацеленные прямо на вход, маузеры, наганы в россыпь и упаковки, сапоги, шинели, сбруи, седла, портупеи, тележные колеса и даже фляги. Разве что только, Кудлатый проверил, без водки. Как это взять и унести? Гадать было некогда. В любом случае нужно было вынести все наружу, а уж потом думать. «Гахитун!» Гнедой скакун взвился с места вскачь по кругу. Джигит, улучив момент, ухватился за гриву и в тот же миг оказался в седле. «Гопля!» Из седла на землю, опять в седло и опять на землю. Зрители были в восторге. Но степень Гераськиного восторга была такова, что ему недостаточно было свистеть и орать, как прочие. Восторг доставлял ему не радость, а какое-то ему самому непонятное страдание, похожее на зависть, которую надо было скрывать, а никак не скроешь. «Дай мне!» — вошел он опять. «Я тоже умею!» «Аде уканатхе!» — крикнул Аминакоев. Конь встал на дыбы и пошел на Гераську. Тот, струхнув нешутейно, кинулся на утек. «Чамы!» — скомандовал Джигит. Конь прижал уши, догнал Гераську и ловко, не хуже иной собаки, ухватил беглеца за штанину. Исподнего на Гераське не оказалось. Прикрывая руками голую задницу, он удалился под общий хохот. Ах, отрада души, зрелище! А тут вот тена, еще цыганка объявилась. «Позолоти ручку, дорогой молодой красивый. Судьбу тебе предскажу. Твоя судьба на лице написана». Поп же Матвей, запертый на колокольне, стоял между тем на самой колокольне и сверху обозревал все, что творилось. Все, чего искони в этом селе не творилось и чего даже в дурном сне не приснится. Перед управой толпа ревет и гогочет, конь скачет, чертенок какой-то на коне, бабенка какая-то в цветастой юбке юлит и зевает среди мужиков. А в стороне у заветного амбара... Тут, однако, надобно глаза протереть. Не снится ли в явь? У амбара двое. Каждое бревно бревном лежат связанные, рты заткнутые, а 6 выбрасывают наружу винтовки пачками, выкатывают пулеметы, выбрасывают сапоги, седла, ящики, портупеи в навал. Как придется, как на пожаре. И поп Матвей воистину, как на пожаре, ударил в набат. «Бам!» — донеслось с колокольни. Все притихло в селе. И на площади, и перед управой люди замерли. «Бам!» — донеслось еще раз. Болтахинов на чердаке и ждал, и не ждал этого. Он понял. Хватит игры. Начинается то, на что шли и к чему готовились. Он вжарил из пулемета по колокольне. Стрелял и думал, не попасть бы. Поп Матвей, что ни говори, вывел его в люди. Пусть бы жил старик, скрипел. Но как тут было иначе? Черт его дери, влез на колокольню, будто чуял. Ну, храбрый ты, поп Матвей. Вот чего раньше с тобой не знал. Болтахинов целил поверху по куполу, а поп, будто бы в уговоре с ним, не прячась, звонил. Да и как не звонить? Здесь же убийство делается. Только сейчас разглядел с верхотуры своей поп. У речки связанного конвоира бурята толкали в спину, а баб-прачек гнали в лес. Сомнений быть не могло. Разбой и коварство. Погубить душу не зря бы только. И поп зазвонил. Начальник гарнизона появился наконец, без френча. Тут уже свалка была. Кто кого дубасил, не разобрать. Что ни говори, начальник парень боевой. Живо разобрался, кто здесь кто. Матершина его оказалась столь фигурной и многоэтажной, что на нее, как мотыльки на свет, тотчас летелись остатки гарнизона. Надо было спасать арсенал.
то, ради чего квартировали в этом селе 30 с лишним лбов. Бурят с их конями на продажу он оставил не до них и устремился к заветному амбару во главе гарнизона, с ружьями, без ружей, как придется. Здесь их встретил Кудлатый, только того и дожидавшийся. Хорошо работал пулемет, захваченный на посту, новенький, безотказный. Половина нападавших осталась лежать тут же. Остальные кинулись назад, но здесь у церкви по ним ударил с чердака Балтахинов. Уцелевшие в панике прибежали туда, откуда бежали, к управе, прямо в руки к бурятам, многие из которых оказались вооруженными. К 2 исправным берданкам прибавилась еще Наливайкина, да 4-я, случайно завалявшаяся под бочкой у дяди Федора, да пистолеты Ботановы и Ербанова, бельгийский браунинг Кристины Леонтьевны и 2 винтовки, позаимствованные у солдат, которые по сию пору еще дрыхли за печкой в школе и ни о чем не ведали. 5 уцелевших сидели связанные на крыльце управы и затравленно озирались, а поп на колокольне все звонил. «Да утихнешь ты!» — сплюнул зло Балтахинов и еще раз чиркнул из пулемета по колокольне. Звон умолк. «Он же там запертый!» — вспомнил Гераська. На крыльцо поднялся Ербанов. «Убитых похоронить, раненым оказать помощь», — распорядился он. «Всех жителей села созвать сюда. Скажите, весть для них. Пусть не для всех, но для многих добрая. Времени мало, товарищи, надо спешить». Гераська, придерживая рукой разорванную штанину, тотчас устремился исполнить приказание. Был у него свой умысел — отпереть запертого на колокольне попа и все же взыскать с него обещанную мзду. Но бывает так, что не везет человеку. Дверь на колокольне оказалась открытой. Кто открыть успел? Гераська живо сбежал, попа и след простыл. На ступеньке, где он давеча стоял и что-то перебирал ли, прятал ли, не оказалось никакого тайника, как не искал Гераська. Обманул гад, будто в печенку кто его пырнул. Гераська сбежал еще раз и с высоты колокольни узрел толстый зад поповны ли, попади, зад вильнул и скрылся за домом. Она отперла, сомнений никаких. Аминь, Гераська, не везет тебе нынче. На войне как на войне. Что ни день, то и знай, хорони кого-нибудь, близкого ли человека, не близкого, своего ли чужого, все одно — человек. Кудлатый сдернул картуз, его даже слеза прошибла. Ведь парней, которых он уложил только что в общую могилу, он же и уложил. Война войной, да не все на нее спишешь. Что за проклятая война? Не хочешь, чтобы убили тебя, убивай сам. Чтобы не гибли люди, надо убивать войну. А как убить войну, не убивая вот их? В этом Кудлатый так запутался, что впору самому в ту могилу лечь. «Заряжай! Воздух пли!» — скомандовал он своим. «Заряжай! Пли!» И первым отошел от могилы, ушел, не оглянувшись. «Жители Бохана, товарищи, друзья!» — говорил тем временем Ербанов, стоя на крыльце управы. «Власть белых в вашем селе низложена. От имени губкома настоящим декретом, — взмахнул он бумагой, — отныне и навсегда в селе провозглашается власть советов, власть трудового народа. Власть свою и вот это красное знамя храните, люди. Недалек день, когда оно будет реять над всей нашей землей». Подошедший с ручным пулеметом Балтахинов притулил его в сторонке, взял флаг и ловко влез на дощатую крышу управы, добрался до чердачного окна. «Привязать бы! Эй, кинь кто чего!» Дядя Федор, запасливый мужик, пошарил под загадочной бочкой своей и нашарил моток бичевы. «Лови, паря!» Ветерок летнего утра бережно разгладил кумачевый лоскут, потрепал его, слегка потрепал. Кумачевый стяг над управой струился,
как чудодейственный, вечно живой огонь. И люди смотрели на него зачарованные, хотя и знали, что это всего лишь красный лоскут на палке. «Проснись», — трепал его ветер. «Не лето, осень, зима на дворе, эпоха на дворе». На военном совете в той же управе спешно решались 3 задачи. Первая — переправить арсенал весь до мелочей Сорхе в дивизию Каландаришвили. Вторая — туда же доставить невредимыми отбитых женщин. И третья — поставить заслон перед батальоном белых, который вот-вот прибудет в село. «Третья задача особая», — говорил Ербанов. «Наш декрет будет пустой бумажкой, если мы не отстоим власть. Белые разграбят и сожгут село. Добро наше во зло обратится. Этого допустить нельзя». «Я скажу», — поднялся Кудлатый. «За то, что с Лютым был, Бог меня не простит. И Бог с ним, с Богом. Перед людьми бы только. Я знаю, что этот батальон натворит, когда сюда войдет. А чтобы не вошел, оставьте здесь меня с моими ребятами, а? Душ с 10 еще прибавится, не всех же я укокошил. Им теперь одеваться некуда, зато Дамбар белый по 3 шкуры с них спустит. 5 пулеметов мне и вся обедня. Подчистую сбрею. И не здесь, не в селе, на подходе. Коли есть надежа на меня, оставляйте. Нынче я забубенная голова, мне себя жалеть нечего». А на дворе все еще стояли люди и смотрели на красный флаг. Солнце шло на закат, но закатное умиротворение не опустилось на всадников, кучным строем, следовавших по лесной дороге в сторону Сорхое. «Эй, баторы, красные партизаны, дикий конь, подруга, нет тебе отдыха, далеко до стана, выручай-ка друга. Эй, баторы, красные партизаны, пыль столбом клубится, реет знамя алое, как пламя, светит, как зорница. Эй, баторы, красные партизаны, вся земля в пожаре, саблей острой, пулей меткой по врагу ударим». Еще вчера орда ордой, с косами да топорами в лохмотьях, как нищие, люди теперь браво сидели на сытых конях в новых скрипящих седлах, ноги в стременах. Богатые трофеи, увязанные ремнями, для пущей сохранности везли не в обозе, а в середине строя на 3 подводах, прихваченных в бохане. То, что не уместилось в телегах, везли на себе всадники. На каждом по 3-4 винтовки, по несколько пистолетов, пулеметные ленты крестами через оба плеча. Свободные лошади увешаны были седлами, сапогами, тюками с амуницией. Ехавший впереди Балтахинов время от времени оглядывался. Вот с какой детской соской прибудет он в стан к сибирскому деду. Сердце его ликовало. Напомнить бы деду про ту соску. Но этот юношеский гонор сошел с него, едва увидел Павел, как вышел навстречу им посеревший от усталости и бессонных ночей Каландаришвили, и как озарилось его лицо при виде Кристины Леонтьевны. Солнце уже село, зажглись костры. Много радости было в ту ночь. Богатые трофеи, нечаянные встречи, новые знакомства, сладость свиданий и слезы утрат. Женщины, отбитые в Бохане, пришли в стан задолго до отряда. Батанова едва привязал коня, кинулся искать их меж кострами. Но меж кострами сидели только те, которых еще не нашли их мужья, отцы, братья. И их плач с причитаниями слышен был вперемешку то со смехом и веселой перебранкой, то с утешениями и увещеваниями, то с нечаянными возгласами других, счастливых, то с храпом коней и треском сучьев в кострах. Батанова искал только ее, ту старуху-стрепуху, которая определенно хотела ему сказать что-то важное, но не успела. Он нашел ее скоро, хотя старуха сидела не у костра, а далеко в стороне. Батанова узнал ее по грязному платку, в котором она была укутана, и по той бесстрастной отрешенности, какую даже в молчании, в
позе одной обнаруживают люди, видевшие в жизни все. «Здравствуйте, Мынды. Ищу вас. Я хочу у вас спросить». А та, в свою очередь, сама что-то хотела ему сказать, но слов не было у нее. Она торопливо развязала и разматывала свой платок. А когда платок был отброшен, оказалось... Тут бы ей сделать паузу какую-нибудь, отвернуться бы на секунду-две, а не так уж сразу. Ведь от радости, говорят, тоже можно заикой сделаться. Старуха оказалась алтарганой. Что это за труд был во все месяцы неволи хранить старушечье обличие? Про него, пожалуй, и ближние вряд ли знали, иначе открылось бы, ведь женщины не умеют хранить тайн друг от друга. Это обличие ей было нужно, чтобы уберечь себя от бесчестия. Ночь выдалась теплая. Костер им не нужен был. Они согревались в объятиях друг друга. Говорили шепотом. И слезы ее Батан-ава утирал молча. На полную меру счастья у них еще не было права, ведь в полную меру счастлив человек лишь тогда, когда счастливы все. На другое утро в прежней роли попутного пассажира на водовозной вочке явился в лагерь Михей Ербанов с рукой на перевязи. Оказалось, там, в Бохане, бой еще кровопролитнее случился в тот же день. Вчера же Колчаковский пехотный батальон в составе 3 рот вошел в село, когда Ербанов и Кудлатый раздавали винтовки только что избранным членам сельского совета и добровольно-военной дружине. Дозорные в засаде у подхода, как было условлено, пропустили батальон в село, чтобы не дать ему простора для маневра на открытом месте, и ударили по ним с тыла из 2 пулеметов. По замыслу Кудлатова в тот же момент должны были ударить еще 3 пулемета, 1 с фронта от управы и 2 на флангах. Но солдатскую горькую мудрость не раз припомнишь за войну. Гладко было на бумаге, да забыли про овраги, а по ним ходить. Паника растерявшихся дружинников возле управы, минутная заминка на флангах окружения, ошибка Кудлатова, который не пресек вовремя беспорядочный и бесприцельный ружейный огонь дружинников. Все это стоило красным потери инициативы. А тот, кто держит инициативу, тот держит за хвост жар-птицу, именуемую победой. Бой длился 1,5 часа. Выигран был все же благодаря пулеметам и ценой немалых потерь. Когда около часа спустя по прибытии Ербанов докладывал об этом на совете командиров, Каландришвили, подойдя, потрогал его руку на перевязи. «Как?» Взглядом одним спросил он. «Пройдет», — взглядом же ответил тот. «Боевые товарищи, ты, товарищ Михей, ты, Батан-ава, ты, Балтахинов и все другие, революционное спасибо за ваше геройство. Оружие, вырванное вами у врага, обернется против врага. Свежие кони, боеприпасы, сбруя, обозное снаряжение, обувь — бесценный подарок нам. Огненная мощь наших отрядов удвоится. Внезапность наших ударов по врагу будет неотвратимой. И еще за подарок спасибо, за тыл. Позади нас еще один красный флаг, еще один островок советской власти, еще одна боевая дружина. Крепнет наша сила, День Победы недалек». Добавлю к этому, вступил в беседу комиссар Асатиани, человек скромный, стоявший все время в тени, но зоркий, собранный и по-своему властный, как многие из тех, кто в тени. Центральный комитет РКПБ принял постановление о партизанских отрядах Сибири. Это значит, что наша партия возлагает свои надежды на нас в такой же мере, как и на регулярные войска Красной Армии. Во исполнение этого постановления Иркутский губком, указал он на Ербанова, успешно ведет объединение разрозненных отрядов. Прошу взглянуть на карту. На сегодняшний день шире всего партизанское движение развернулось в Верхнеленском районе. Недавно наши люди организовали бунт в карательном отряде поручика Мамаева. Партизаны знаменитого Зверева объединились с отрядом Бурлова.
По пути вниз по течению Ангары уничтожили все карательные отряды и образовали Северо-Западный фронт. Здесь сформированы 3 партизанские дивизии. В направлении Братск, Шаманов, Тангуй, Тулун уже наступает дивизия Бурлова. Молчанов со своей дивизией движется по Лене на Усть-Кут. По плану губкома направление удара нашей дивизии, товарищи, гарнизоны белогвардейцев в районе Усолья, Шинора, Александровской тюрьмы. Добавлю и я, поднялся Ербанов. Как член губкома рад известить товарищей об успехах Красной армии на Западе. Предотвращена опасная операция соединения корпуса генерала Бакича с войсками атамана Дутова через реку Салымыш. Корпус Бакича на голову разбит под Оренбургом. Самые отборные части белогвардейцев разгромлены дивизией Чапаева. А вторая наша армия захватила Чистополь, соединилась с 5-й армией и движется к нам в Сибирь. Некоторые, не сдержавшись, ударили в ладоши, но Ербанов жестом остановил их. До губкома время от времени доходят отрывочные сведения о том, что пишут о нашей борьбе буржуазные газеты Европы и Америки. Колчак разбил красных на Востоке. Колчак движется на Москву. Пусть пишут эти лжецы и невежды, перепутавшие Запад с Востоком, Москву с Иркутском, куда драпает сейчас хваленый адмирал. Придет время, когда мы посмеемся над ними, как над той гоголевской дворовой девкой. Эх ты, черноногая, не знаешь, где право, где лево? Благожелательно засмеялись вокруг. Рассказывает, будто Наполеон, двигаясь на Россию, говорил солдатам: когда ваши дети спросят вас, где вы были в 12-м году, вы с гордостью ответите, что дрались под Москвой. Спросят и нас дети, где мы были в 19-м. И наша гордость будет выше гордости захватчиков. Каждый из нас скажет: я сражался за революцию. Часом позже жена Третьякова перевязывала рану Ербанову. Дядя Федор смазывал телегу дегтем. А Болтахинов не утерпел. Влез на бочку, открыл крышку и заглянул. Полная бочка воды. «Михей Николаевич», — подошел он, — «гадаю и никак ума не приложу. Как ты в прошлый раз сухой из бочки вылез? Бочка-то полная». «Секрет фирмы», — подмигнул Ербанов. «Много будешь знать, скоро состаришься». «Дядя Федор», — смущенно улыбаясь, подошел Павел и к старику. «Не узнаю, что за беда, дело это не мое. А все же интересно бы знать». «На то и расчет, на глупость человеческую», — затягивая супонь, крякнул бородач. «Вот ты не из глупых, сам видел, как Михей выходил сухим. А догадаться не можешь? Что ж тогда про беляков говорить? Им-то и на ум не придет. А всего делов-то бочку пополам разгородить. Наверху вода, внизу пусто». «Так как же это?» — растерялся Павел. Замысел ошеломил его необычайной простотой. «А как же она? Не протекает вода?» «На то умение мастера. Ну, покедова простота. Готов ли, Михей Николаевич? Николаевич.